Вот какой холод у нас. Видите, снег навалило в огород. Снег в огороде. Вон сколько. Вот еще запасы с Нового года. Баночка осталась. Чтоб мы так жили. Икра с Камчатки. Вот я на работу пришла. Окошко открыла. Видите, какой у нас снег. Как красиво. Вот показываю. Все из заморозки. Замораживаю я помидоры. Вот у меня водички полежали. Замороженные помидоры. Я с них шкурку сняла. Порезала и кинула. Замороженные кабачки у меня. Вот они, видите? Вот они прям. Вот. Еще на них вон ледышки видно. Все, своя морковка здесь. Кабачок замороженный. Вот он. Кабачочек. Своя морковь. И там на дне у меня жарится индейка. Все залила масличком, посолила, поперчила. Сметанкой разбавила с водичкой, с томатной пастой. Все залила. Сейчас в духовку поставлю. Буду помешивать. Вот рагу. Овощное рагу с индейкой. Сижу у косметолога. Вот мне убрали все вот эти вот. Видите? И вот у меня осталось вот это убрать. Вот это убрать надо мне. Вот эту и вот эту. Ну, сейчас что врач скажет, косметолог. Это в январе я убирала. Вот сейчас в феврале буду убирать вот эту на носогубки. Посмотрим. В общем, вот я сижу на работе. Вот показываю вам, что я убрала свои вот эти вот родинки. У меня здесь были. Такие, знаете, они как кератома называются. Вот здесь были. Вот уже зажили некоторые даже. Даже их и не видно. Вот здесь у меня была. Вот здесь. Вот. Здесь была. Заживает. Вот. В общем, много у меня их было. На шее были. Вот здесь было. Висячая. И вот у меня остались еще. Тут вот были. И вот тут возле уха большая. Вот тут осталось. В общем, в январе я удалила вот эти. Вот они у меня уже зажили. Вот эти вот первые. Я говорю, удаляйте сразу все. Но врач-дерматолог, косметолог сказала, что посмотрим, как будут заживать у вас эти. Придете еще в феврале. Вот я в феврале сходила. И, значит, аппарат следующий. Такой, как помните, раньше выжигатель был. Мы выжигали на дереве картины. Вот такая вот иголочка, которая как бы микротоками выжигает. И такой запах жженого. Ну, неприятно. Но терпеть можно. То есть я так вот сжала кулаки, настроилась. И врач говорит, ну все, говорит, терпим, начинаем. Все, говорю, да. И все. В общем, вот так я убрала. Решилась. Пока что сейчас в масках ходим. Пол лица закрыто. Так что вот воспользовалась. Первый раз я воспользовалась. Были каникулы январские. Когда мы 10 дней не работали. Вот. Ну а сейчас вот это в маске похожу. Ничего страшного. Поэтому что-то ничего не снимается. Работы много. Что устаешь. Вот. Ну, кстати, нельзя голову мыть.
Нельзя в бассейн ходить, мочить нежелательно. Поэтому я перед тем, как пойти удалять, помыла голову. В общем, февраль месяц, и вот уже несколько дней нас просто заметает. Смотрите. У меня просто телефон аж срывается с руки. Ночами минус 30, днем минус 27, 25. Вот тебе Южный Урал. Вот тебе зима. Я такого не помню февраля. Вон я вся простылась. Это уже сколько дней лечусь. В тазу ноги грею, нос грею. В общем, мы тут промерзли все. Люди все с насморком, люди все с кашлем, у всех горло болит. Простужаемся. Такая вот зима. Вот вам с другого окна пришла снимать. Видите, как вьюжит. Окно открою, сейчас покажу. У меня ж рука, слышите? Просто сносит с ног. Вот, как вьюжит. Посмотрите, у меня в прихожке снега намело сколько, видите? Сейчас вам покажу свой двор, какой там идет разгул стихии. Ой, только бы телефон покрепче взять. Аж воет вон за дверью. Ужас. Он намело снег через дверь.